Вид спинозавриды. Спинозавриды – это семейство плотоядных ящеров, которые относились к подотряду тероподов. Ископаемые останки этих динозавров находили на территории Азии, Европе, Южной Америки и Африки. В 90-х годах прошлого столетия на территории Австралии, штат Виктория, был обнаружен окаменелый позвонок пчелы, датированный находку 140 миллионов лет. Найденный позвонок был в длину 42 мм. Представители семейства спинозавридов имели большие размеры. Самый маленький был около 18 метров в длину. Маленьким представителем семейства велоцираптор, длина его тела достигала 8 метров. Велоцираптор является ближайшим родственником спинозавров. Специалисты считают, что спинозавриды появились на нашей Земле в конце юрского периода и получили наибольшее распространение в нижний меловой период. Исследователи обнаружили зубы представителя семейства спинозавридов, датированные 50 миллионов лет назад. Позднее умерли спинозавриды по расчетам ученых. Хищные спинозавры передвигались на двух ногах и имели характерные строение черепа. В особенности зубов череп представителя спинозавридов был вытянутый, напоминающий череп крокодила. Зубы древних ящеров были мелкими, коническими, отлично приспособленными, шелковые, в передней части челюсти зубы располагались серым, что придавало пасти характерный вид. Семейство спинозавров, самый крупный представитель вдоль спины животного, располагался так называемый парус, о предназначении которого поведутся научные споры. В основном существует три гипотезы возможного использования спинозавра и его паруса. Во-первых, он служил терморегулятором, во-вторых, во время спаривания привлекал внимание противоположного пола. Однако, среди специалистов есть что своеобразный парус служил для поддержания жирового или мышечного каркаса вербилжему. Еще одной характерной особенностью спинозавридов было наличие крупных серповидных когтей по одному на каждой передней конечности.